Чем отличается грузинский сыр от кыргызского и как построить молочный холдинг в заброшенном селе? Фермеры Кыргызстана побывали в Грузии и благодаря японскому агентству по сотрудничеству нашли ответы на вопросы. Встретились с их фермерами, и ознакомились с их условиями, как они работают, как они содержат крупнорогатый скот. Я думаю, что их опыт тоже понадобится для наших фермеров. Почему? Потому что условия почти одинаковые. Грузия тоже является горной страной. Грузинская ассоциация Сакырдзе сделала все, чтобы кыргызские сельскохозяйственники увидели все виды ферм – городские и региональные. Программа получилась насыщенной, познавательной, душевной. Все началось с истории Дарижаны. Городская бизнес-леди бросила успешное предприятие в Тбилиси и переехала в заброшенный высокогорный регион Цалка. В забытом селе не было ни одного жителя. Они давно покинули деревню в поисках денег. Дарижана построила ферму и начала варить сыр. Сейчас ее продукция продается в магазинах Европы, а в заброшенном селе живут десятки сотрудников. Один человек вдохнул жизнь в целую деревню. Я знаю постсоветские республики, которые, допустим, Украина, Белоруссия, у них очень на высоком уровне, почти на европейский уровень у них вот это животноводство стоит. В России тоже хорошо, здесь тоже хромало. А вы представляете, сейчас сколько мы трудностей, уже 30 лет прошли, сейчас только вот последние годы мы начали что-то на ноги ставить. Здесь еще до такого уровня, конечно, далеко, но мы уже эти последние годы сделали такие серьезные шаги. Мы увидели производство молочной продукции как в домашних цехах, так и в крупных предприятиях. Прошли встречи с чиновниками, предпринимателями и с донорами, словом, со всеми игроками индустрии. Грузия в данное время переживает постконфликтный период восстановления национальной экономики. Во всех сферах жизни, в политике, в духовном и культурном развитии четко прослеживаются успешные попытки всеобщего обновления. По количеству скота, пастбищ, а также по объему производства молока Кыргызстан превосходит Грузию. Но несмотря на скромные объемы производства, страна уверенно экспортирует продукцию в Европу и выдерживает при этом конкуренцию. Как это удается? Ведь Грузия не покрывает свои потребности в молоке и импортирует его в сухом виде из Украины. Здесь есть 3 ключевых момента. Первое. В Грузии низкая себестоимость молока. Фермеры отходят от пастбищ к стойловому содержанию. Результат – низкие затраты в логистике, более высокие удои и качественный скот. Но возникает ряд вопросов. Это решение проблемы земли, увеличение урожайности, строительство, дороги, электроэнергия, ветеринария. И эти вопросы решили. Помогает государство. Мне что понравилось, у них мы обсуждали финансирование, кредитование, донорская поддержка в Грузии, как это все происходит. Если, например, хочет хозяин фермы взять технику какую-нибудь для своего фермерского хозяйства, ему дается так же, как и у нас, на 6-7 лет в лизинг по 14% годовых. Обратите внимание, что 12% оплачивает Министерство сельскохозяйства. И при этом, получается, фермер оплачивает только 2% годовых. Второе – работа на качество, а не на количество. Например, на прилавках Тбилиси молочные продукты намного дороже, чем в Бишкеке. В Грузии даже в простых подсобных хозяйствах и в огромных фермах понимают, их спасет только качественный продукт. С другой стороны, государство строго проверяет и хорошо поощряет за качество. Фермер всегда может рассчитывать на льготный кредит или грант при соблюдении всех требований по производству. Мне больше понравилось то, что грузины имеют культуру потребления молочных продуктов. Сыр, йогурт и творог – основные компоненты национальной кухни. Местное население предпочитает продукции собственного производства. Третье. Продуманный государственный менеджмент в продвижении отечественного продукта на внутренней и внешней рынке. Грузинский сыр качественный, но он вдвойне хорош от того, что его рекламируют как самый лучший сыр в мире. Об этом говорит президент страны и продавцы на рынке. Всю работу по продвижению берет на себя правительство, и работа дает результаты. В Грузии продвижение отечественных товаров – это уже национальный тренд.
Эти 3 шага и есть грузинский подход. И они относятся не только к молоку. Достаточно вспомнить, как в последние годы такой же подход вывел на мировой рынок сильных игроков под брендом грузинских вин, минералки и фруктов. Все, что требуется от государства для фермера, решается быстро и дальновидно. Например, при идентификации животных правительство помимо домашних животных зарегистрировало и вакцинировало бродячих собак и кошек как потенциально опасных разносчиков заразы. В рамках визита нашей делегации в Грузию мы посетили множество ферм, где увидели, в каком состоянии сейчас находится сельское хозяйство примерно в Грузии. То, что мы смогли заметить, это очень большая помощь государства, очень большая помощь со стороны донорских организаций, развитие технологий, хорошая работа ведется в плане селекции коров. Ну и в целом в Грузии очень большой рынок сбыта молочной продукции и молока. Молочная отрасль в Грузии очень большими темпами развивается. В конце снова человеческая история. История парня Петра. Он продал несколько домов, отца, брата, свой, чтобы спасти старую ферму. Сегодня Петр – успешный владелец предприятия, которое готовится открыть собственную сыроварню. Он занимается любимым делом, хотя живет в съемном доме, и не боится мечтать. И таких историй в Грузии немало. Многие успешные люди этой колоритной душевной страны – это люди поступка. Они не побоялись отдать самое ценное, чтобы выстоять в трудное время и спасти целую отрасль. Они стали хозяевами не только отрасли, но и судьбы страны. Сегодня этот самоотверженный труд начал приносить плоды.